Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о нашем камине. Мы 2,5 года назад купили дом и увидели, что в доме есть камин. Нам камин, конечно, очень понравился, но и с другой стороны, можно сказать, что не очень. Он был безликий, просто покрашенный желтым колером. Но мы, естественно, решили его украсить, чтобы он нам нравился. И мы начали с того, что муж купил гипс и стал делать, вот он выбрал дешевый способ изготовления плитки, и купил гипс и начал заливать формы гипсом. И вот такие, сейчас я покажу поближе, вот, сделал такие плиточки. Затем он эти плиточки обмакивал в красный колер, в ванночку с колером, и они мгновенно как бы впитывали краску. Он вытаскивал, они высыхали. Затем он плитку приклеивал на жидкие гвозди и внизу сделал опалубку из обычных облицовочных плиток, таких старинных еще. А верх уже делала я. Не муж, а верх я. Значит, я покрасила таким сероватым под цвет вагонки краской, ну, колер так подобрала, серенький такой, слегка красноватый, и побелила трубу. Но так как у нас в первый год переезда очень много работы было и ремонта в каждой комнате, и поэтому мы ускорили этот процесс. Ну, в дальнейшем думаем, что, может быть, мы его как-то улучшим. Ну, пока нам и так нравится. И вот я покрасила колером, и затем нарисовала, выделила кирпичики. Ну, в общем-то, он нам нравится. Конечно, камин в доме – это уют. Когда мы его затопляем, и гости приезжают, ну, просто вот создают такую атмосферу уюта, теплоты такой вот, как вот раньше в русских в домах, в избах, да и сейчас. Если печь топится, кажется, что сразу и тепло разливается по дому, и уют. И вот, и не просто топим, потом в углях либо картошку жарим, либо ставим барбекю. И вот посмотрите, сбоку стоит железная рамка. И вот на эту рамку мы тогда на угли ставим рамку эту, и на рамку сверху ставим либо сковороду большую, у нас есть такая семейная, чугунная, либо ставим барбекю. Накладываем, естественно, туда или мясо, или картошку, эту же самую порезанную пластиками, ну, и что-то делаем. Вот. Да, еще я не сказала, что он сверху сделал каминную полку. Такую доску специально вытесал ее, отполировал, покрыл лаком. Такие вот сделал сверху колпачки, приклеил для украшения. И вот у нас теперь есть каминная полка сверху. Спасибо за просмотр. Всего хорошего. До свидания.